самое с ютубом в ютубе сколько макс там плюс минус тысяча да, просмотров с ролика да да в ютубе короче где-то тысяча просмотров с ролика тоже ничего не делают опубликуется все в тикток mm -hmm. вот но на сегодняшний день о чем я хотела сказать о том что развивать инстаграм аккаунт на сегодняшний день нет смысла вот открыл сейчас кабинет смотрю средняя цена подписчика 6 долларов 6 долларов при всем учете, что у нас работает трафик, работает вовлеченность, работает литген туда. И за, грубо говоря, в общей сложности потратили 800 баксов 25 подписчиков. Ну, хорошо, из них 70% это литген, не цель на подписчики. Вот, на подписчиков было потрачено... Трафик 60 долларов и вовлеченность э 60 долларов, 120 баксов, 120 баксов поделить на 25, 5 долларов подписчик. Охренеть. Вот вам Инстаграм. К чему я это все веду? К тому, что Инстаграм на сегодняшний день развивать не нужно. Это дорого уже. Это поезд, который ушел, а вы пытаетесь его догнать. Вот. Нужно развивать другие социальные сети, которые более перспективные, такие как TikTok, еще TikTok, такие как threads, тоже классная тема. От написания текстов дает сумасшедшие охваты дает возможность развиваться. YouTube Shorts, пожалуйста, становитесь популярным в YouTube Shorts. И когда вы станете популярными в threads или в YouTube, и к вам придет узнаваемость там, долетит и TikTok, и пойдет и Instagram, потому что люди уже вас знают. Знают. Нужно идти от обратного. А не тратить деньги сейчас на Инстаграм. Вы палите свои деньги, вкладываете не туда. Лучше в Лидген вложить и зарабатывайте больше. А социальные сети развивать надо. Но это космические деньги. Есть опыт привлечения на одной из мебельных компаний. Мы работаем два года и крутим туда с бюджеты. 25 тысяч долларов в месяц плюс только на Facebook и на Instagram. Вы можете посчитать за два года, сколько давкинуто.